Барнаул вас любит. Здравствуйте, молодой человек. Наши друзья уехали на Дельфийские игры. Вы не могли бы дать интервью с пожеланиями нашим ребятам? Какие друзья? Наши друзья. Лешка Казун, Ксюшка Богдан. Привет, ребята. Передаю вам огромнейший привет из Барнаула. Здесь круто, и мы по вам очень скучаем. Мы вас всех очень любим и очень уважаем. Вы молодцы. Мы болеем за вас, прям держим кулачки, чтобы вы выиграли. Все было у вас хорошо. Самое главное, хочется сказать огромное спасибо просто... Не знаю, каких размеров Наталья Михайловна, она у вас самая лучшая, берегите ее. Наталья Михайловна, держитесь. Мы сейчас находимся возле ЦУМа, погода пасмурная, люди немножко озабоченные чем-то, не вытянешь из них и слова, но тем не менее, очень много встретили уже доброжелательность, которые действительно желают вам добра и победы, искренне и очень рады давать нам интервью. Они радуются, улыбаются и надеемся, что эти улыбки принесут вам кучу позитива и радости. И... Конечно, считаю, что ну, На самом деле мы вам желаем успехов, удачи, только как бы высот и всего наилучшего. Да. А, Леша, Богдан и Ксюша, привет вам из Приезжайте с наградой, мы вас ждем. Ребята, мы ждем от вас победы. И Барнаул с вами. Леша, Богдан и Ксюша, приезжайте к нам с победой, мы вас ждем. Барнаул вас любит. В общем, мы вас очень сильно ждем, мы любим и всей душой с вами ждем. Вы не дадите нам интервью? Ну, Сынок, не скажешь? Стойте. Голуби некоммуникабельные. Барнаула. ребята, ждем вас с победой, удачи, всего хорошего, мы за вас болеем, мы очень сильно вас любим. У -у -у. Ксюша, желаем тебе удачи и ждем в с победой. Богдан, Барнаул тебя любит и ждет. У -у -у. Алексей Козу, мы тебе желаем очень хорошей победы, чтобы результаты были твои лучшие, мы тебя ждем в Дорогие ребята и взрослые, кто поехал в Волгоград, вам все общежитие Алтайского краевого колледжа культуры передают привет. И мы в Волгоград посылаем хорошую погоду. У нас сегодня плюс 18. Завтра едем все на шашлыки. Вам хорошо выступить и на дельфийских играх занять призовые места, приехать с дипломами, с, приехать с наградами, приехать с премиями, с тендерами и отдохнуть вам там на полную катушку. Мы вас любим и ждем. Возвращайтесь скорее домой дорогие девочки и мальчики. Ждем вас на Алтайской земле с подарками, конечно, с вашим уважением и всеми достоинствами ждет ваше общежитие. Желаю вам удачи, чтобы вы всех победили. Мы вас верим, держим за вас кулачки. Ура! Ну что я вам хочу сказать, родненькие вы мои. Хотели мы с Леркой поехать с вами, там между сумочек залезть, там спрятаться как-нибудь. Но не получилось. Вот. Ну, раз мы не с вами рядом, но все равно вы знаете, что мы рядом. Душой, да. Я желаю вам настроиться на победу. Фон, конечно, будет. Люди будут идти, машины будут стоять. Но вы слушайте меня, Петрушка. Вот, я желаю вам настроиться на победу. Вот, какая красота. Видим? Итак, на победу. Угу. Короче, настраиваемся на победу, на самые лучшие позитивные эмоции, чтобы... Как говорится, главное не победа, а участие. Поучаствовать вам там, зарядиться энергией, прям, чтобы прям вообще вынос мозга был. Чтобы запомнился вам этот Волгоград позитивными нотками веселыми. Приезжайте к нам в пессимистичный Барнаул, чтобы выражать да. пессимиси... оптимистичными да. нотками нас. Казун, я тебя жду без лауреата, без диплома первой степени, или как оно называется, без победы. Не возвращайся, я тебя не пущу в комнату. Твоя песня. Fly to the moon. Тебя зовут Казун, Бен ведет на ум. Все, Все потому что, что ты Казун.